Всем привет! С вами Анастасия Кривицкая. Сегодня я к вам со своими весенними покупками. Некоторые из них я уже активно ношу, некоторые совсем новые. Но хочу рассказать, почему приобрела, с чем ношу и почему они мне нравятся. Давно у меня уже не было такого видео на канале, поэтому дайте мне знать в комментариях, нравятся ли вам такие видео, потому что мне всегда важна ваша обратная связь. А теперь давайте приступим. А начать я хочу с обуви. Это кроссовки, мои любимые новые кроссовки New Balance 530 модель. Сейчас расскажу, почему мне нужна была именно такая модель. У меня есть кеды Wedge, вы знаете, я активно их ношу, очень их люблю, но они на плоском ходу и они такие классические. Не во все наряды подходят такие вот классические минималистичные кеды. Это во-первых. Во-вторых, мне нужна была более такая повседневная модель, чтобы дышала. И третья причина, я думаю, многим тоже будет полезно узнать. У меня проблемная стопа, у меня выпирает вот эта косточка на ноге, где большой палец. И ортопед мне посоветовал, чтобы обувь была с такой вот широкой передней частью, чтобы ничего не сковывало, не сжимало эту косточку, потому что это может сильно усугубить проблем. И когда я начала искать кроссовки, я не ожидала, что будет так сложно их найти, чтобы подходили под все параметры. Мне важно было, чтобы модель была светлая, потому что она легко сочетается со всеми нарядами, классно вписывается в мой гардероб. Во-вторых, мне нужно было, чтобы модель была такая более объемная, потому что в некоторых образах иногда нужно добавить объема снизу. В-третьих, очень важно было, чтобы модель дышала, чтобы это была сетка, то есть даже не кожа и не эко-кожа тем более. В-четвертых, чтобы вытягивалась стелька, чтобы можно было и почистить, помыть, и поменять на ортопедическую при необходимости. Плюс ортопед советовал, чтобы подошва была мягкой, легкой и эластичной, чтобы нога легко и мягко ступала. Так что это действительно был тот еще квест найти хорошие, крутые кроссовки. Но когда я их примерила, я реально поняла, что это они. Очень мне понравилось, не зря все блогеры их покупают и носят. Активно ношу их уже месяц и действительно могу рекомендовать. Размер, если что, и ссылки я оставлю в описании к видео. Ну и несмотря на то, что они вроде как спортивные такие, они все равно очень здорово вписываются в простые повседневные наряды и даже с юбкой и с брюками. Следующая вещь, которую я, кажется, еще не показывала, но реально занашиваю каждый день, это шерстяной бомбер от украинского бренда Fama. Я рассказывала в предыдущих видео о трендах на этот сезон, что такие вот шерстяные бомберы очень популярные в этом сезоне. Это, наверное, один из главных трендов этого года. И меня этот тренд не обошел стороной. Как оказалось, это действительно очень классная, универсальная и практичная, комфортная вещь для повседневной жизни на каждый день. Я реально его ношу каждый день практически. И с платьем, и с брюками, и с джинсами, и с лосинами. Очень универсальная вещь, очень стильно смотрится. Мне очень нравится его качество. Есть подкладка, ткань плотная, есть глубокие классные карманы, резинка снизу плотная, которую можно подвернуть, и она будет вот так вот держать форму, он будет еще более объемно смотреться. Фасон отличный, оверсайз, как полагается, сидит. Застегивается на кнопки. Красивый такой темный, холодный серый цвет. Я в восторге от этой вещи и пока что очень люблю ее, активно ношу. Как я уже сказала, это украинский бренд Fama, я ссылки оставлю в описании к видео. Также у меня есть промокод со скидкой, поэтому если вам вдруг понравился или, возможно, что-то другое вам захочется посмотреть там, то пользуйтесь на здоровье. Подведя итог, могу сказать, что тренд действительно очень классный, действительно практичный, комфортный для повседневной жизни. И я уверена, что эта вещь будет актуальна еще не один сезон, поэтому если вы тоже рассматривали, думали и хотели подобный бомбер, то рекомендую, несколько лет точно вы его поносите. А следующая вещь и тренд, и базовая классическая вещь одновременно, поэтому если вам нравится эта вещь, то можно смело покупать, потому что она не выйдет из моды. Это классика, которая здорово внедрится в любой гардероб и здорово будет сочетаться с любым образом.
Я имею в виду сейчас такие вот жакеты в стиле Шанель. Это, правда, не твид, это другой материал, но мне он очень нравится. Напоминает, знаете, вот эти вот вафельные полотенечки. Но на самом деле он действительно классный, качественный, выглядит очень достойно, красиво. Это бренд Rihos. Я как раз хотела себе такой вот жакетик в молочном или в белом цвете, и бренд Rihos подарил мне, поэтому я в восторге. Я взяла себе в размере М. К сожалению, именно этого жакета в наличии у них уже нет, есть очень похожий и есть в других цветах, я ссылки все оставлю в описании к видео, но вот именно такой модели, к сожалению, уже нет. Как всегда, я такие вот жакетики беру на размер больше. Почему? Потому что мне не нравится слишком вот этот куцый вид жакета. Мне такой фасон не идет, так как у меня сами по себе плечи очень узкие, и такие вот маленькие жакетики, они еще больше как бы подчеркивают эти узкие плечи. Они также сковывают движение, мне в них не очень комфортно, поэтому если я беру такой жакет, то беру всегда на размер больше. Ну и в целом, почему я люблю такие жакеты? Потому что они совсем сочетаются с брюками, с джинсами, роскошно смотрятся, с юбкой из денима, с кожаными брюками. Да, с любой вещью оно будет восхитительно смотреться. Все зависит от настроения и желания, как вы хотите подать образ более изысканно и дорого в таком классическом стиле, или наоборот такой более повседневный создать. Я уже как-то говорила в одном из видео, что такие вот вещи, которые сами по себе прям дышат, да, и создают эту атмосферу классики, винтажности и нарядности, лучше сочетать с противоположными вещами, с джинсами, с кожаными брюками. Даже со спортивками и карго будет отлично смотреться, можно попробовать поэкспериментировать. Особенно этот совет важен для женщин постарше, потому что если вы хотите такую вещь внедрить в свой гардероб, то старайтесь ее сочетать именно вот с джинсами, с какими-то повседневными вещами, чтобы не создавать слишком вычурный наряд, потому что он может придать несколько лет возраста. Если хочется жакет с брюками, то тогда кроссовки или кеды, более какая-то такая спортивная сумка, можно еще добавить бейсболку и прекрасно будет смотреться. Но в сочетании с лодочками и какой-то классической, например, юбкой я не рекомендую. Но в целом сам по себе жакет мне очень нравится, я очень его люблю, активно сейчас ношу, потому что сейчас как раз такая погода, когда то холодно, то жарко, и вот такой вещи как раз не хватает. И от этого же бренда я заказала также обалденный топ, который просто обожаю сейчас, и к нему особенно прикипела. В прошлом видео я в нем была. Это вот такой вот простой трикотажный топ в рубчик, который, ну не знаю, он совсем и везде. Мне реально везде его хочется надеть. Это та самая такая, знаете, основа любого наряда. Под любой верх, под рубашку, под жакет, под бомбер, под любой низ. То есть это такая основа всех основ. Он очень мягкий, очень комфортный, теплый. Я еще такая мерзлячка, и мне важно в этот весенний переходной период как раз вот такие вот топы с длинным рукавом, с коротким мне еще холодно. У меня есть похожий в черном цвете от Манго, я когда-то покупала, и хотела именно вот такой в белом цвете. Нравится его вырез здесь. Он подчеркивает как раз мое украшение на шее. Нравится материал, очень приятный, мягкий такой к телу. Универсальный базовый цвет. Как я уже сказала, такой топ это must-have любого гардероба. Также, что еще хотела показать, так это два платья, которые сейчас очень активно ношу. Они трикотажные, и вообще в этом году мне как-то хочется больше носить платьев, больше нарядности в своей жизни добавить. Первое платье вы уже наверняка видели, потому что я сейчас его активно ношу. Это черное трикотажное платье от Манго с вырезами здесь. Я уже как-то вам его показывала в одном из видео, и вот сейчас хочу еще показать несколько идей нарядов с ним, потому что его действительно можно здорово стилизовать и как более такой наряд изысканный, куда-нибудь в ресторан, в кафе, на день рождения, на еще какой-то праздник, а можно стилизовать для повседневной жизни, просто вот выйти на прогулку по городу с кроссовками, с кедами и с тем же бомбером, или с пиджаком оверсайз, например. Я очень люблю такие обтягивающие платья, они подчеркивают силуэт фигуры, подчеркивают вот эту вот женственность, но мне важно такие платья,
платье всегда сочетать с объемным габаритным таким верхом, чтобы создавать вот этот контраст объемов, о котором я вам не раз говорила. И именно в таком сочетании образы выглядят стильно, современно, актуально и модно. Ну а второе платье совсем новое, я его еще не носила, но уже, конечно же, примеряла. Это вот такое вот белое трикотажное платье в рубчик с длинным рукавом и в макси длине. Макси длина в этом году супер актуальна. Макси юбки, макси платья. Обязательно советую внедрить одну из таких вещей себе в гардероб, чтобы добавить эту трендовую нотку. Я вот решила добавить платье. Это снова-таки украинский бренд. Что меня подкупило в этом платье, так это то, что здесь круглая горловина. Я всегда стараюсь покупать вещи с круглой горловиной, чтобы подчеркнуть свою форму лица. Длинный рукав, так как я мерзлячка, я не люблю короткий рукав, и плюс я уже говорила, что не очень люблю свои худые руки, поэтому стараюсь всегда их как-то прикрывать. И у него очень правильный силуэт, он не слишком обтягивающий, есть этот воздух, и поэтому он современно смотрится, именно фасон этого платья, и к тому же к низу он идет как на расширение, играющая юбка при ходьбе. И что мне нравится в таких вот трикотажных базовых платьях, то, что их легко обыграть как в повседневном наряде, например, выйти на прогулку или в кафе там с кроссовками, с кедами. Так и можно обыграть и для более вечернего образа. Я вот хочу надеть его как раз на нашу годовщину с Максом, так что ждите новых фотографий в инстаграме. Очень классное платье, я очень хотела именно в таком светлом цвете. У них большое разнообразие цветов, и розовый есть, и красивый голубой оттенок, но я решила добавить в белом, потому что в белом у меня еще нет. Но это скорее не белый, это такой легкий молочный оттенок Ivory. Следующая покупка супер бюджетная, супер простая, но она очень здорово освежает образы и придает эту трендовую нотку. Это леггинсы со штрипками. Я давно планировала себе приобрести леггинсы со штрипками, они действительно очень классно освежают образ. Уже придумала несколько интересных идей нарядов с моим гардеробом. Классно и здорово их можно обыграть с пиджаком таким оверсайз. Так что вот такая простая бюджетная вещь, но она действительно очень здорово может освежить ваш повседневный гардероб. Поэтому рекомендую, если любите леггинсы и любите такой вот спорт-шик, спорт-casual стиль. А тем временем едет ко мне еще одна интересная посылка, но уже с более летними вещами. Поэтому, если вам интересна подобная рубрика, вы любите покупки, распаковки и идеи образов, обязательно подписывайтесь на мой канал, если все еще этого не сделали. Ставьте палец вверх, чтобы я понимала, что вам нравятся такие видео и знала, что стоит продолжать их снимать. На сегодня это все. Надеюсь, видео для вас было чем-то полезным и информативным. До скорых встреч. С вами была Анастасия Кривицкая. Пока-пока.